Здравствуйте, люди! Сегодня у нас два новых монстрика, и вы одного уже видите. Давайте тут немного почистим. Да, я даже место заготовил. Давай. Ой-ой-ой, смотрите. Смотри, какое яичко красивенькое. И все это распаковываем. Редкая чехарда. Блин, это очень крутой монстр. Правда. Тоже немного поджарилась. Разместить. О! Вот это да. Ну хорошо, давайте какую-то конгушку, может быть, засунем в гостиницу, а редкую чехарду разместим. Так, развернуть. Ты посмотри, какая. Давай ее покормим. Или нет? Расти, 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 расти. Опа. И... у этой глаза какие-то перекошенные, поэтому смешно. Ладно, потом апгрейдим дворец. Пока что у меня эконом гемов. Окей, карта. Да, это не все. Остров воды. Тоже выявился у нас тут монстрик. Давайте же зайдем на этот остров. Да, еще. Смотри, какой прикол. Даже яичко разбивать не хочется. Смотри. Блин, очень классно. У него такой синий мех. Давай. Разобьем это яичко. Эпическая силынка. У нее, кстати, ноги из каких-то проводов. Блин, классно, классно, классно. Продолжить. И это первый эпический монстр на острове воды. Я безумно этого сейчас. Ну, конечно, мне что-то мешает. О, ну, подожди. Гостиница тоже заполнена. Так, подожди-ка, сейчас решим. О, не мой точно. Окей, сейчас решим, Сейчас все решим. Два места. Так. Лягашка, до свидания. Азилынка, привет. Давайте ее сюда разместим. Ты посмотри на нее. Я, кстати, не слышал, как Зилынка поет на острове воды. Кстати, давайте в студии звукозаписи, пожалуй, послушаем ее. То я так 1000 лет буду ждать. Ну-ка. Купат. А, она мне никуда не помещается. Ладно, давай поставим сюда. Записать. А, ну в целом, да, вот Зилынка. Давайте я сделаю погромче. Прикольно. Прикольно, говорю. Класс. Кстати, напишите в комментариях, какой монстр
эпический, ваш первый на острове воды. Ну, у меня Зилынка, походу. Такая прикольная. Я ее раньше недооценивал, но все же, мне кажется, она прикольная. Как-то так. Ну, у меня на этом все. Ну, давайте, до встречи, всем пока.